Сказка, как ветер искал друга. Жил-был на свете ветер. Он умел быть сильным и слабым, порывистым и тихим, холодным и ласковым. Он умел стучать в двери, открывать и закрывать форточки и даже валить деревья. Мудрая сова Лили называла ветер трудягой, ведь именно он гонял по небу облака, которые превращались в тучи и проливались спасительным дождем. А как силен порой был ветер! Он так мощно дул, что заставлял работать мельницы, которые перемалывали зерно в муку. Чух-чух, чух-чух работали крылатые мельницы, и ветер довольно улыбался. Улыбался он и тогда, когда на всех парусах гонял по морю баркасы. Это была очень важная для него работа. А порой его было не найти. Когда у совы Лили спрашивали, где ветер, она неопределенно отвечала: «Ищи ветра в поле». Но однажды ветер загрустил. «Почему у меня нет друзей?» — вдруг подумалось ему. Луна дружит со звездами, туча с дождем, рыбы с водой. Только у меня нет друга. А ведь я такой веселый, озорной. Сел на бугорок ветер и загрустил. Смотрит, рядом цветок стоит, и как будто ему тихонечко помахивает. Присмотрелся ветер к цветку. Крупные лепестки красного цвета, тоненький стебелек, листочки прижаты к цветку. «Как тебя зовут, цветочек?» «Меня зовут Ветреница», — сказала растение. Очень удивился ветер. Имя Ветреница напомнило ветру его собственное имя. «Мы живем в семействе Лютиковых», — ответила Ветреница. «А я думал, что вы живете в семействе Ветреных», — засмеялся ветер. «Такого семейства нет», — сказала Ветреница и продолжила. «А назвали нас так потому, что мы при малом ветре начинаем трепетать. Наши цветы на тоненьких стебельках покачиваются даже от слабых порывов». Ветер почувствовал в Ветренице родственную душу. «Давай дружить», — предложил ветер. Ветреница обрадовалась, ведь ей так нравилось красиво покачиваться от нежного дуновения ветра. А главное, ей тоже хотелось иметь друга. И стали они дружить. Однажды Ветреница похвасталась своей соседке, старой крапиве, что теперь у нее появился друг, ветер. «У тебя что, ветер в голове?» — сердито спросила крапива. «Ветер, он гуляет где хочет, носится, дует, кружится, а дружба, она внимания требует». «Ну и пусть», — сказала Ветреница. «Мы с ветром друзья, и никто не сможет разрушить нашу дружбу». Старая крапива, не имевшая друзей, обиженно отвернулась от Ветреницы и стала глядеть на дорогу, как будто по ней должен прийти ее друг. Вот только придет ли? А друзья порой рядом, их надо просто заметить. Спокойной ночи.